В начале заседания сессии парламента депутат Алмаз Джапуа предложил рассмотреть во втором чтении предложенный им проект закона об увеличении допустимого процента тонировки стекол автотранспортных средств. Речь идет о разрешении тонирования стекол до 70%. Следует отметить, что по действующим правилам разрешено только 30% тонирования. Хотя законопроект был принят на прошлом заседании большинством голосов в первом чтении, на этот раз данный проект не получил поддержки депутатов. 11 народных избранников проголосовали за принятие такого решения, 18 против. Следующим вопросом повестки дня депутаты внесли изменения в закон Республики Абхазия о международных договорах. Депутаты проголосовали за новый порядок ратификации всех международных договоров в парламенте республики. Как вы помните, данный проект был принят в первом чтении заседания сессии 22 февраля 2019 года. Проектом предлагается внести изменения в закон, изложив часть 1 статьи 28, регламентирующую следующие нормы. Что все изменения и дополнения в международные договора Республики Абхазия, ратифицированные Народным собранием, должны проходить установленный настоящим законом порядок ратификации международных договоров. По данному проекту правовой аналитический отдел дал заключение о соответствии его Конституции, правилам юриdiко-технического оформления, иным законам, действующему законодательству. По проекту комитетом проведено голосование и принято решение рекомендовать Народному собранию принять данный проект во втором чтении. Депутат Рауль Лулуа представил на рассмотрение парламента законопроект, в соответствии с которым в Уголовный кодекс Республики Абхазия вносятся изменения, а именно статьи, предусматривающие наказание за нарушение территориальной неприкосновенности Абхазии, заключение антиконституционных договоров и ведение антиконституционных переговоров, шпионаж, поступление на службу в иностранную разведку и публичные призывы к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности республики. Все статьи серьезные. Мы тем самым укрепляем наш уголовный кодекс, защищаем наше государство от разного рода интерпретаций или каких-либо действий, которые может грозить безопасности нашего государства. По данному законопроекту были высказаны разные мнения, в том числе и специалистов. Сказать, что, если можно к такому проекту сказать, пробежались. На самом деле я согласна, что эта статья, надо ее доработать, потому что здесь пересекаются полномочия президента, кто может передавать государство, целое государство. И так вот одной фразой расписать, конечно, я думаю, неправильно, надо над этим, я думаю, поработать еще. В итоге депутаты согласились с мнением о том, что проект закона необходимо доработать. Парламент Абхазии также установил размер госпошлины за вид на жительство и разрешение на проживание иностранным гражданам. Поправки в законопроект о государственной пошлине представил представитель президента Абхазии в Народном собрании Дмитрий Шамба. В законе о государственной пошлине, который был принят ранее, до закона еще о правовом положении иностранных граждан, размер государственной пошлины за выдачу разрешений на проживание не предусмотрен, хотя закон о правовом положении иностранных граждан отсылает к закону о государственной пошлине. И предлагается в новой редакции изложить подпункт 7 пункта 6 статьи 4, это за выдачу вида на жительство установить 10 минимальных размеров оплаты труда, и за разрешение на временное проживание также 10 минут, то есть 600 рублей. В итоге законопроект был принят в первом и втором окончательном чтениях. В первом чтении депутаты внесли изменения в некоторые законодательные акты в сфере исполнительного производства. Законопроект также представил Дмитрий Шамба. Документ предусматривает введение в ряде действующих статей принудительного исполнения судебных актов. В частности, предлагается внести ограничения на выезд должников за границу, принудительное освобождение объектов коммерческой недвижимости. Кроме того, судебные исполнители наделяются новыми полномочиями. На заседании сессии парламента депутаты вновь вернулись к вопросу добычи углеводородного сырья на территории Абхазии. Депутат Рауль Лулуа вынес на рассмотрение депутатов проект постановления, согласно которому он предлагает поручить Конституционному суду Абхазии определить правомерность заключенного с нефтедобывающей компанией Апсна Ойл договора и соответствие его Конституции Абхазии. Здесь два пункта. Первый пункт – обратиться в Конституционный суд Республики Абхазия с запросом о толковании статьи 5 Конституции.
Вот. И второй пункт – это принять запрос Народного собрания также в этой части. Считаю, что мы должны именно в таком правовом пути идти, и Конституционный суд должен нам разъяснить, было ли или не было несоответствие Конституции закона о недрах. Я так знаю, что здесь же сейчас в парламенте планируется создание комиссии по изучению эффективности и так далее. Это никак не противоречит, это никак не мешает направлению Конституционный суд. Конституционный суд дает свое толкование, свое заключение нам даст, правовую часть даст. А уже комиссия, наверное, сделает свои выводы об эффективности, целесообразности и возьмет, наверное, на себя и экономическую часть. Давайте этот вопрос сами сначала ответим. Если мы не сможем, давайте обратимся в Конституционный суд. Это первое. Второе, мы обратились в Генеральную прокуратуру, а тут у нас еще ответа нет. Мы создаем сейчас комиссию. Комиссия еще свое заключение не сделала. Куда мы торопимся? В итоге депутаты создали парламентскую комиссию, которая займется изучением экономической эффективности, экологической безопасности, геологического изучения, разведки и добычи углеводородного сырья в Абхазии. В комиссию вошли 12 депутатов Народного собрания. Председателем был избран руководитель профильного комитета Астамур Тарба. Комиссия должна завершить работу в течение 30 дней со дня принятия данного постановления. Саид Жарсаля, Ильдар Дамиров, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение.